Так. Ну, поехали. Где мои спички? Открываем на себя. Открываем задвижку. Ответственный момент. Собственно говоря, для чего это все и делалось. Красота — это такое дело, главное, чтобы оно работало. Ни капельки дыма не идет в дом, что следовало доказать. Весь дым. Класс. Так. Вот так. Ну вот. Прекрасно. Что и следовало доказать. Все рассчитано правильно. Все работает. Гудит. Класс. Так. Что там вверху у нас? Все залито. Все супер. Сверху надо положить сюда плиточку или столешницу какую-то, гранитную или мраморную. Здесь впереди, здесь на столике накрыть. Ну вот. Вот такой каминчик. Потрескивает. Отлично. Слава Господу.